Ну, мы играли с командой одним из лидеров детского юношеского футбола на Украине. Я думаю, мы достойно представили республиканское высшее училище, ой, Олимпийский колледж подобного в этой игре. то есть вы 1-0, чего забракло, чтобы втримать? да, ну, не фатка мастерства, не фатка мастерства. Ну, если честно, если честно, не хватает опыта еще. Поэтому только труд, еще раз труд, и, я думаю, будет все нормально. Какую установку давали на игру, как мало играть хлопцы? Ну, установка была, исходя из... У нас сегодня еще один дисквалифицированный добавился, капитан команды. Сейчас я хотел бы, чтобы мы сказали о переходной игре. Поэтому попытались играть свой футбол, который мы играли в календарных играх. Ну, что-то получалось, что-то не получалось. Я думаю, итог справедлив. Всего четвертое место в группе – это плохой результат? Ну, я думаю, да, результат этот плохой, но, на мой взгляд, эта группа посильнее за той группы, против которой мы играли. Результат – это такое дело, нужно улучшать индивидуальное мастерство. Можно, если бы просто в этой команде есть очень хорошие мальчишки, перспективные, я бы думаю, с, с, при нормальной работе они будут достойно представлять нашу страну в дальнейшем. Есть ребята, которые, будем говорить, не соответствуют требованиям Олимпийской колледжа. Поэтому по приезду домой мы проведем анализ, проведем и будем стараться работать. И не равняйте шахтер. У нас эта команда, если в команде играет в стартовом составе 2-3 месяца, дети в основном из деревень, и здесь отобранная команда. Я думаю, что мы в этой конкретной игре играли достойно.